У меня сегодня праздник. Этому дневнику уже год. Первое видео я сделал 13 мая прошлого года. И я думал, как же отпраздновать? Пойти на рассвете снимать. Но там небо такое очень ровное, чистое. Другой вариант был показать комнату, но тогда меня уволят. А третий вариант просто надеть солнечные очки. Потому что в каких-то играх показывали, когда ты побеждаешь, показывали человечка в солнечных очках. Но это как-то не особая победа, я не знаю. И это противоречит концепции слегка. Хотя, я не знаю, мне просто это непривычно, неудобно и напряжно, и неважно. А на самом деле это и есть основное происшествие на сегодня. Остальное так... Ну, фильм посмотрел, мне он тоже понравился. Вторая часть называется «Восточный ветер». «Восточный ветер 2». И мне понравилось, что там все-таки смогли какой-то сюжет придумать. Я совершенно не думал, что удастся после первой части. Первая часть мне очень понравилась, вторая, да, тоже понравилась. Еще попался «Осторожно, модерн» про общагу и какую-то института культуры. И, конечно, там очень много что мне напомнило то, как особенно здесь было раньше. Здесь были какие-то крики по субботам, драки. И один раз, но это было давно. И, такой запоминающийся момент у меня был за то, что у меня у одного знакомого родственники, в общем, один родственник одного знакомого, это все правда. Ему сказали, что у него какая-то болезнь или какой-то припадок, случай случился, ситуация произошла с ним, что он потерял ориентацию в пространстве, где вверх, где низ, где право, где право, где лево, это не важно, а вот где вверх, где низ, это очень важно. То есть человек, у него очень как бы идет что-то неправильно. И тут один раз я смотрю, и человек так сидит, я думаю, у него точно этот случай. И я начал его... я не помню, он меня просил довести до куда-то или поднять, или не просил, но я начал его поднимать, и было очень тяжело, и я его поставил как-то так на ноги, и там вот такой вот, это называется пролет? Нет, вот это пролет, или... В общем, там есть площадка, есть лестница вниз, есть лестница наверх. И вот он вот так вот встал, и вот так вот просто пум, прямо на батарею головой с этой лестницы упал. И я испугался. Но вроде бы все обошлось в тот раз. Что еще? Да ничего. Праздник я никак не отмечаю. Почему-то. С ключами. Что с ключами? У меня навыки уже хорошие. Кстати, немножко необычно новая идея возникла. Я написал цифры на ладони. И это вызвало какое-то странное ощущение. Либо детства, либо каких-то вот этих вот историй, исторических, трагических моментов. Но еще возникло неприятное ощущение вот этой вот пасты на руке. Но я почему так сделал? Потому что там были 2 класса на примете. Номера классов-то я запомнил, а у нас еще пишут номера комнат, в которых живут те, кто взяли классы. И вот номера комнат я уже записал. Но без соответствия каким-то классам, и поэтому я начал просто ходить по этим комнатам и спрашивать, не брали ли они какие-то классы. В общем, получился не очень интересный праздник, праздничный день, но...
итоги же можно подвести. Вот мне в голову что пришло. А какие могут быть итоги? За этот год, благодаря этому дневнику, у меня, по крайней мере, один раз произошло событие очевидное. Это когда в Швейцарии, вместо того, чтобы 3 недели там работать, я после 1 недели уехал оттуда. И в основном это было из-за дневника. И мне там ничего не заплатили, и был невероятный скандаль при посторонних. Почему я так разделяю слова? Это потому что в фильме «Формула любви» я долго не мог понять, что там говорят. В общем, там был какой-то жуткий скандал из-за дневника. Но я не знаю, что лучше. Я не знаю, что лучше. Я был очень рад уехать оттуда. Еще я могу сказать, что каждый день мне очень нравится, потому что не потому что я весь день думаю, что же я скажу в дневнике, а потому что у каждого дня появилась какая-то ценность, какая-то хронология. И можно сказать, что как в фильме... Так, какой же фильм там был? Мультик, аниме, я недавно смотрел, там ткали полотна дней. И вот мне кажется, что у меня вот есть как будто бы полотно дней. И это мне очень нравится.